Ревка. Жил был дед. А у меня радикулит. И бабка. А у меня пирожки в духовке. И были у них внучка. А я на дискач опаздываю. Однажды решил дед. У меня радикулит. Посадить репку. Оба-на! Выросла репка. Оба-на! Большой-пребольшой. И решил дед. У меня радикулит. Вытащить ее. Оба-на! Тянет дед. У меня радикулит. Репку. Оба-на! И не может вытащить. Позвал дед. У меня радикулит. Бабку. А у меня пирожки в духовке. Тянут они вместе репку. Оба-на! И не могут вытащить. Позвали они внучку. Ой, а я уже опаздываю. Тянет дед. У меня радикулит. Тянет бабка. А у меня пирожки сгорели. Тянет внучка. Ой, я на дискотеку. Репку. Оба-на! Тянут они вместе. И не могут вытащить. Позвали они собаку. Гав-гав, я тут босс. Тянет дед. У меня радикулит. Тянет бабка. А у меня пирожки сгорели. Тянет внучка. А я на дискотеку. Тянет собака. Гав-гав, я тут босс. Репку. Оба-на! И не могут вытащить. Позвали они кошку. Тянут они вместе, тянут репку. Оба-на! И не могут вытащить. Решили они позвать мышку. У меня четвертый раз по боксу. Тянет дед. У меня радикулит. Тянет бабка. А у меня пирожки сгорели. Тянет внучка. А я на дискотеку. И собака. Да, в камеру класс. Тянет кошка. Тянет мышка. У меня четвертый раз по боксу. Репку. Оба-на! Тянут они, тянут вместе и вытащили.